После того, как наложили техноплекс 4 слоя, у нас положили по периметру как вместо демпферной ленты, чтобы холод не проходил туда и бетон не треснул при расширении и при сужении. И начали раскладывать арматуру, провязывать ее сеткой 200 на 200, даже где-то 180 на 180. И вот такой вот приспособой и шуруповертом крутим. И вот таким вот крючочком для вязальной проволоки прокручиваем в шахматном порядке все связочки, уголочки. И уже, надеюсь, сегодня закончим. Будем докладывать опалубку и заливать бетоном уже, наверное, в следующие выходные. Навязали арматуру, подложили кусочки техноплекса под арматуру, чтобы она не прикасалась с нижним слоем, с верхним слоем техноплекса, чтобы под нее затекал бетон. И параллельно при заливке бетона будем вытаскивать кусочки техноплекса, чтобы потом они не ослабляли конструкцию. И сделали вот такой вот трапик для того, чтобы по нему ездить на тележках, выливать бетон. Под трапик положили кусочки техноплекса, чтобы он не давил на арматуру, чтобы не пробить пленку. И вот протаскиваем еще ряд досочек. Будем удлинять этот трапик примерно вот до середины последнего квадрата. И завтра будем выставлять маячки, чтобы по ним уже заливать стяжечку бетона.